Herkese iyi günler. Вы на канале Life is Good. Сегодня мы меняем масло на скутере Peugeot 50 Kisby. Посмотрим, как это делается. Для этого вам понадобится салатовая шапка, синяя одежда и синий мотоцикл. Даем стечь маслу полностью, заранее приготовленную ненужную тару, и открываем верхний клапан. Удалите все остатки масла, вставляем фильтр и возвращаем его на место. Не забывайте затянуть назад болт. Масло Максимота, купленное на Petrol Station. Обязательно используйте воронку и не спеша заливайте до полного заполнения объема. Масло в бутылке идет с запасом, поэтому не убирайте пустую тару, пускай туда стекает, что чуть-чуть вы перелили. Слейте старое масло назад в бутылку и выбросьте. Менять масло рекомендуется на пробеге 2000 километров.